Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Стрелец. Таро прогноз, цыганский старинный пасьянс, ближайшие дни. Давайте узнаем, что случится, что произойдет со дня на день. И я специально не ограничиваю по срокам, потому что даже ориентируясь на ваши комментарии, кто-то пишет, а это у меня уже в прошлом, а кто-то наоборот, мой вопрос быстро не решается. То есть, ну да, наверное, как наша жизнь, мы приступаем к чему-то, а потом приходится продолжить. А кто-то пишет: "А у меня вообще ничего не совпало, поэтому давайте будем реалистами". Всегда говорю об этом. Жизнь не бывает наша полностью предсказуема. Рассмотреть как один из альтернативных вариантов определенно стоит. Мы ведь никогда не знаем, где, откуда придут подсказки. А когда мы смотрим расклады, прогнозы Таро, каждый все равно думает о чем-то о своем. Поэтому я надеюсь, подсказки будут. Или мы с вами проведем приятное время. Вы оптимисты, мои дорогие, любимые стрельцы. Итак, что же в вашей жизни со дня на день, в ближайшие дни или в ближайшее время произойдет? Никогда не знаешь, что нам карты покажут, но именно события больше они показывают. Давайте будем изучать, предполагать, рассматривать. Смотрю я, смотрите и вы. И пока у нас тут совпадений нет, идем дальше. Вы знаете, может быть такая ситуация, что вроде как вопрос какой-то вот-вот решится. Вам так кажется, может быть. Или это где-то на уровне предчувствий. Кажется, ну вот должна какая-то история либо завершиться, либо, ну, может быть, закончиться, или уже финал какого-то события, да, или получение, может быть, документов или что-то такое. Но, наверное, вот пока словно пазл не складывается. Почему так говорю? Потому что, посмотрите, разница в одну карту. Здесь у нас колчан со стрелами, но получается, что вот выпадает другая карта. Если бы на как бы местами поменялись, да, эти карты, то как это полное исполнение желаний. Поэтому я предполагаю, что что-то движется, развивается, но, может быть, не в той скорости, как вы предполагаете. У вас совпадает нож, и это какая-то ссора. Может быть, это вы нервничаете, получится, не получится. Вы знаете, у кого-то была ссора даже с тем человеком, который, ну, для вас близок. Ангел выпадает. В любом случае, это значение как доброжелателя. Это как поддержка высших сил. Но тут же у нас и нож, понимаете как? Кто-то мог сгоряча, может быть, там что-то сказал. Человек не понял, друг друга не поняли. Может быть, вот когда такое сочетание идет, у вас есть возможность примириться. Может быть, важный разговор какой-то откровенный должен состояться. Вы переживаете. Я так вижу, что это то, что уже произошло, скорее всего. Может быть, вы и столкнетесь с таким человеком, как судьба вас сведет. Тогда будьте внимательны. Тут ведь правда, раз ангел выпадает, посмотрите в центре наших карт. Тут возможности какие-то к вам идут, мои дорогие стрельцы. Их никак нельзя упустить. Может быть, так вот очень мало значений, которые совпадают. Так редко бывает, я должна сказать. Но, значит, где-то карты вам говорят, есть какая-то незавершенная, я вижу, история. И вам ее нужно переложить в более позитивный ключ или в более позитивное развитие. Или даже если с кем-то была конфронтация, но тут явно, если мы будем ее усиливать или дистанцию конфликта увеличивать, мы ничего не добьемся. Может быть, и мудрее надо быть, ну кто знает. Может быть, и хитрее, я такое тоже могу предположить. Но в целом явно спокойное течение жизни. Сказать, что в ближайшие дни что-то тут перевернулось с ног на голову или обратно, я не могу, это правда. И в нашем пасьянсе мы можем сложить крайние ряды, вот то, что выпало по горизонтали, по вертикали. Давайте посмотрим повнимательней. Вот тоже не вижу. Нет как таковых, понимаете, таких скорых, стремительных событий. Но мы сейчас узнаем на колоде Таро, они нам подскажут. Скорее описывают о той ситуации, по крайней мере, я вижу, которая вам знакома. Но как будто нужно контактировать, продолжать.
Вот это точно. Вы можете переживать, вы можете даже думать, а что человек подумает. Вот смотрите, с одной стороны, принцесса мечей, прообраз Медузы Горгоны. Она пострадала, потому что она была чересчур доверчива, ну и где-то наивна. Но мы с вами не на карте, правда? Поэтому тут надо вот как, видимо, менять вот эту подзорную трубу или бинокль на микроскоп. Знаете, большое видится на расстоянии. Вот, может быть, вы и сожалеете о чем-то, но замечтаться тут никак нельзя. Но и, повторюсь, конфронтацию устраивать тоже нет. Но давайте мы узнаем, вот мне интересно, с чем это связано. Неожиданности, вот давайте так и спросим. Пусть нам карты Таро дополнят. Карта искаженного восприятия. Ну вот все то, что я говорила. Нет, опять же, какой-то реальности. Это нам так кажется, мои дорогие стрельцы. И нам не случайно девочка больная, да, и мать как будто ухаживает, компресс в голове прикладывает. И мы знаем, когда у нас гипертермия, когда высокая температура, мы, ну, так немножко искаженно видим реальность. Или нам как, ну, как-то все по-другому кажется. Именно карта, вот художник, да, изобразил, что искажается восприятие, но тут в силу разных причин, как будто мы ошибочно начинаем о чем-то думать, или наоборот, не можем где-то оценить правильно обстановку. А с чем это связано? Что это за... Слушайте, мои дорогие, а ведь правда, тут какая-то ссора, может быть, даже в семье, десятка пентаклей, или из-за денег. Вот у кого-то так. Я понимаю, что, может быть, это вы какой-то денежный вопрос, кстати, решаете. У кого-то будет ссора, у кого-то ваше несогласие. Вот вы видите, с одной стороны, да, вот как распределить какую-то сумму, к примеру, да, или каким образом к вам будут приходить деньги. То есть вы какую-то свою траекторию просчитываете. И вы вот чего-то не видите. Может быть, это вы, с учетом десятки пентаклей, нам говорят, деньги есть, деньги будут. Но вот эта составляющая финансовая, она как-то вами немножко однобоко воспринимается. Или, может быть, это с близким человеком, мои дорогие стрельцы. Ведь вот наш весь расклад, вы знаете, как, ну пусть это не для всех понятно, но когда вы поругались, именно в основе вашего спора, конфликта лежала денежная история. Вы кому-то могли отказать. Может быть, вам уже надоело кому-то помогать. А теперь вы как будто мучаетесь тем, что, а может быть, мне так не стоило, а может быть, я погорячился или погорячилась. А на самом деле что? Ну, тут же надо и себя сохранять. Карта добрая. Нет, вот смотрите, у вас волшебные карты выпадают. Карта мага. Тут, правда, себя-то нужно сохранять. Видимо, не случайно прообраз Медузы Горгоны, ведь это была прекрасная дева, которая была Афиной Палладой превращена в чудовище. Почему? Я уже подробности опускаю. Кому интересно, заходите на мой сайт, и вы можете прочитать эту статью, да, чтобы понимать, потому что все карты Таро – это где-то в основе лежат символы или мифология, мои дорогие. А символы есть такие, которые э, приходят в нашу жизнь, и как пришел, так и ушел. Но есть, которые остаются очень надолго. И правда, тут мы не можем зазеваться. Не корите себя сильно, если в какой-то момент, мои дорогие стрельцы, ситуация настолько накалилась, а вам надоело, или действительно в отношении вас какая-то была несправедливость, и вы сказали все, что думали. Но вы уже это сказали. Но продолжать жить в этих эмоциях тоже не следует. В себе носить, да, ну, наверное, тоже не лучший выход. Конечно, в идеале мы все должны быть дипломатами, но давайте так, реально. Не всегда мы дипломаты, правда, мы долго терпим, бывает. А потом, как, пойдем в разнос, и уже точно всем скажем все, что думаем. Вот что-то подобное могло быть. А тем не менее, карта мага говорит, ты можешь все переиграть. Ты можешь сейчас даже все исправить. Но ты хорошенько подумай, а надо ли? Или вот по этой карте мага, когда вам нужно быть реалистами. И ведь это карта практика. И у мага деньги есть всегда. Потому что я почему говорю, впереди десятка пентаклей. Да, тут могут быть и вопросы дома. По дому какие-то согласования, ремонты или контакты, может быть, даже с далекими родственниками. Может быть, и есть какая-то финансовая составляющая. Вот вам нужно как-то красиво решить вопрос.
Может быть, и придется подключать дипломатию, мудрость, может быть, и хитрость, мои дорогие. Потому что и люди могут пытаться, или могли пытаться до этого момента вами манипулировать, а вы, возможно, либо себя сдерживали, а может быть, кто-то и не замечал. И теперь вы понимаете, нет, мне такая история совершенно не нравится. У вас есть вот этот ангел, ну, как помощь высших сил, да, может быть, если нужно исправить ситуацию, то добавить вот этих добрых или нейтральных энергий. Ну, если не нужно себя корить, даже если вы сказали правду, сказали, ну, то, что вы думаете, просто усиливать вот эту конфронтацию не нужно. Надо всегда легко говорить, как ни в чем не бывало, здравствуй или здравствуйте, то есть здороваться как минимум, да, потому что это был, пусть это был какой-то диалог, когда вы, да, вы выразили свое мнение, хорошо, но мы ведь все равно должны идти дальше. И когда мы можем говорить вот так вот легко, да, здравствуй, мы как будто освобождаемся от вот этих разрушительных сомнений, каких-то догадок ненужных. Если нужно, мы можем даже возобновить какой-то разговор. Конечно, в идеале это в более спокойных эмоциях, чтобы именно состоялся диалог, а не монолог. Но тут ведь не все от нас зависит, тут еще и от человека зависит. Желает он видеть, слышать нас, или желает ли он слышать правду, или нет. Но вот какая-то неоднозначная ситуация, маг, выпадает. Это явно как-то тут традиционно не решишь. Но у вас для этого есть все возможности. Но в неожиданностях, может быть, если мы говорим, кто-то из вас будет обдумывать ситуацию, вот подобным образом, может быть, у вас какая-то появилась оказия, предложение по работе. Стоит ли мне на это предложение соглашаться? И тогда будьте внимательны, потому что тут есть такой подвох для вашего знака зодиака. И ну, это я ориентируюсь больше на астрологический прогноз. Кстати, тоже можете перейти на мой сайт, прочитать, как и до конца августа, и, в принципе, энергии на август. Скоро вот-вот буквально опубликую на сентябрь. Вы можете просто просчитывать что-то наперед. И вот, знаете, для вас сейчас очень позитивное время, время возможностей. Единственный момент — не застрять в собственном шаблоне, как мы это прежде представляли. Но и себя-то нужно тоже сохранять. Поэтому дипломатом нужно быть, волшебником нужно быть. Может быть, и люди врут, и вам где-то приходится тоже манипулировать. Вот какая-то неоднозначная ситуация, которая вами должна быть использована сугубо на самосохранение, все то, что вам дорого, и неважно, чего это касается. Но подавать это нужно в каких-то более таких вот незаметных энергиях. Ведь маг как действует, мои дорогие стрельцы? С ним никто не спорит. Каждый думает, что, уверен даже, что это я сам пришел так к этому решению или выводу. Поэтому это такое, знаете, как классика жанра манипулирования. Ну, кто знает, может быть, других вариантов нет. Ладно, давайте мы достанем следующую карту. С чем вы успели проститься? Поставили точку, а оказалось, здравствуйте. Ну, ситуация по работе, опять же, по деньгам. Откуда к нам приходят деньги? Явно вам что-то знакомо. Может быть, вас пригласят даже из того места работы, где вы уже трудились. Или вас могут, ну, даже пригласить в какой-то доле, в какой-то мере, да, выполнить ту или иную работу. Ведь у нас вообще человек-труженик показан. Отчасти это карта рутины. И что-то вы знаете, может быть, вы профессионалы, а я должна сказать, вы очень ответственные люди. Вот со стрельцами хорошо работать, это правда. Когда стрелец, вы горите работой, и если вы за нее беретесь, вот вы ее как будто даже в мелочах выполните. И если стрелец имеет какой-то участок работы, скажем, да, и вы за него отвечаете, можно не бояться проверяющих, потому что у вас все будет тютелька в тютельку. У вас все будет, ну, настолько точно, филигранно, поэтому вы профессионалы. Вот здесь что-то придется продолжать делать или действовать как-то. Именно какую-то историю, может быть, тоже продолжать. Но если мы говорим про работу, здесь мало что могут быть какие-то предложения по работе, может быть, даже должности. Вам когда-то отказали, а теперь ее возьми да предложат. Потому что ведь по этой карте, когда мы уже имеем какой-то или статус, или положение по части именно работы, пусть тут у кого-то бизнес, у кого-то тут
личное дело, творчество, а кто-то ходит по найму работать. Но здесь все равно подняться на какую-то другую ступень иерархии у вас будет возможность. Что это еще означает? Давайте проясним, мне очень интересно. Вы знаете, вам кто-то и дифирамбы может петь. Кто-то и к вам может на мировую пойти, мои дорогие стрельцы. Будьте внимательны. Тогда не отталкивайте. Вот либо вы тут что-то захотите переиграть, либо какой-то человек будет захотеть вас вернуть. Может быть и так. Но это карта радости и хорошего настроения. Посмотрите, начинается с ней, пойми с чего уже будем говорить, искаженное восприятие. А дальше десятка пентаклей, карта мага, да еще и восьмерка пентаклей. Не отказывайтесь все-таки, если есть какая-то возможность. А если вы видите, что с конкретным человеком, ну, не получилось договориться, ну, где-то так холодным мышлением, вот как маг-волшебник, вы понимаете, что, ну, не, вот тут погорячилось, значит, надо сейчас это как-то свести в нейтральное положение. И тогда у вас это тоже получится. Вот что бы вы тут ни задумали, у вас получится. Ладно, пойдем дальше. Личная жизнь. Давайте посмотрим для стрельцов. Что нам расскажут карты? Что там у вас по части личной жизни, любви, принцесса Пентаклей? Эта карта называется «Прилежная ученица». Может быть, и вы что-то изучаете. Кстати, опять Пентакли. Явно денежные какие-то темы, вопросы не на последнем месте. Может быть, хоть мы и на любовь, для кого-то из вас, принцесса, это вопросы, связанные либо, к примеру, со взрослыми детьми, с какими-то родственниками, может быть, племянниками, или когда, ну, далекие какие-то родственники, может быть, и друзья, но это та персона, которая, может быть, даже вас младше. Даже если у вас детей нет, может быть, есть какой-то человек по личной жизни, который вас младше. Но также и для вас эта карта будет говорить «изучай». У кого-то напрямую «изучай новые системы по части взаиморасчетов, электронные, может быть, какие-то сервисы, такое, да, я именно по деньгам говорю. Потому что мир ожидает именно того, что будут меняться, как и платежные какие-то системы, ну, может быть, и электронные деньги. Это и так подсказка для тех, кто, ну, вы чувствуете, я не силен, я в них ничего не понимаю. И, может быть, прежде вы привыкли как наличными деньги получать или как, ну, неважно откуда, да, у кто-то, может быть, на почту ходит для того, чтобы получить пенсию, к примеру, или какие-то выплаты. Или на работе даже у кого-то тоже вот так вот это предусмотрено. Тут по-разному. И тут вы сталкиваетесь, что нет, вот я не знаю, допустим, смартфонов, меня смотрит разный возраст, поэтому тут немножко у каждого будет что-то по-своему. Тот, кто помоложе, это вы можете осваивать что-то новое, но почему-то это выпадает на личную жизнь. Так вот, я могу предположить, отстраивать новые отношения или отстраивать прежние отношения, но в каком-то новом ключе. Здесь может быть и такой момент, когда вы познакомились, может быть, с человеком намного моложе вас. И это будет какой-то интерес. Или отношения какие-то новые, а вы пытаетесь изучить. Но вот все равно, вот понимаете, эти мечи вылазят. Рыцарь мечей, бунтарь без причины. Это вы сами можете против чего-то взбунтоваться. Вы можете точно так же и столкнуться с человеком. Ну, наверное, это все то, что я говорила. Давайте я спрошу, а к чему это все идет? Это может быть и новость. У кого-то та новость, когда вам нужно срочно собраться и куда-то отправиться. Да, вот, кстати, прилежная ученица, принцесса Пентаклей, а принцесса жезлов – этой колоде служанка в ожидании. И мы уже не хотим быть ни служанкой в ожидании, ни, ну, где-то в той позиции, когда нас все наши усилия нивелирует кто-то или сводит к нулю. Вы будете защищать себя, вот как ни странно. А что ж про любовь, мои дорогие? Ну, видимо, смотрите, тут жезлов выпадает. У кого-то страстная любовь, у кого-то может быть и любовный треугольник, когда нужно выбирать что-то одно. Может быть, и какие-то задумки, когда вы с головой идете в работу, вы для кого-то, или изучение. И это может отчасти сказаться на вашей личной жизни. Может быть, партнер будет обижаться, или, знаете как, ну, вы не успеваете, да, переключаться
между домом и работой, у кого-то так тоже может быть. Или когда еще какая-то прежняя история, может быть, она долгое время тянулась с учетом принцесс, двух принцесс. И ведь это всегда что-то новое или элемент какой-то новизны. Может быть, это вы хотите в какой-то истории разобраться, и тогда паш мечей – это, знаете, когда мы ищем правду, истину, и мы ее точно найдем. И туз жезлов – это, знаете, вы в чем-то даже можете поставить точку. Любой туз жезлов словно делит нашу жизнь на период до и после. Но жезлы, опять же, дела, работа, бизнес и откуда к нам приходят деньги. Вот не совсем про любовь. 4 карты достала. И пусть бы хоть одна принцесса выпала. Кубков, например, да? Нет. Вот именно какая-то другая совершенно составляющая нам показывается. Вы так настроены. Я не могу сказать, что вы настроены, мои дорогие стрельцы, расслабленно кого-то слушать. Нет, вы хотите конкретики. Ну и, наверное, может быть, Солнце у нас входит в знак зодиака Дева. Это происходит 23 августа и продлится по 22 сентября. Это критическое мышление. А планета Венера тоже интересно, кстати. 25 мы где-то вот с вами смотрим со дня на день. А планета Венера 25 числа из знака зодиака Рак переходит в знак зодиака Лев. И если мы Венера в Раке, это мы могли говорить просто потому, что люблю. Или мне это нравится просто. Вот знаете, более такие ну, энергии эмпатии, энергии согласия. То когда Венера переходит в Лев, это уже энергии достижения. И кто-то, а ведь это Лев, как и вы, принадлежит к знакам зодиака стихии огня. Вы просто эту энергетику, что нет. Зачем мне это нужно? Вот такие вопросы вы будете себе задавать. Или можете задать себе вопрос, какой смысл в этом? Вот что-то такое конкретное вы пытаетесь выяснить. И может быть на вас-то как и Солнце в Деве влияет, ну так и, наверное, переход Венеры в знак зодиака Лев. Ладно, давайте тогда про достижения спросим. Что же там по вашим достижениям? Ну, это вот ближе к вашей карте. Королева жезлов – это сильная позиция. Вот у вас сильная позиция, но я-то думаю, тут еще и карта мага. Но королева жезлов, она никому не выносит ни вердикты, она никому не доказывает ничего, она никому не афиширует, что она собирается делать. Она знает, что молчание ей помогает. Почему? А потому что какой-то сложный опыт у нее был, и она не хочет его точно повторять. Она скорее сведет к нулю, кстати, какую-то конфронтацию, потому что она понимает, а вдруг мне завтра этот человек будет нужен. И лучше всего у нее получается, первое, работать с информацией, а второе, распоряжаться деньгами. Вы знаете, очень добрая карта на личное дело, особенно для вас, мои дорогие девочки, для вас, мужчины. Ведь это может быть такая ситуация, пусть на достижение. Но вот этими энергиями нужно как бы пользоваться, да. И ну, сама по себе конфронтация явно тут нам не помогает. Умей хранить молчание, умей хранить тайну. Вот это вот для всех такой совет нам карта сразу дает. Но у вас может быть и интерес к какой-то персоне, которая очень привлекательна. Кто знает, может быть, это знакомство по части работы. Или пусть это не работа, пусть это случайное знакомство с человеком, да еще и может быть моложе вас. Но это не обязательно, но тем не менее. Вы действительно можете познакомиться с кем-то, решая вопросы в инстанциях или куда-то отправляясь. Или, может быть, даже на работе так сложится, что вы контактируете с людьми, и вот такой интерес может возникнуть. Но если мы говорим над ваши достижения, шикарная карта, у вас многое будет получаться. Деньги давайте спросим, финансы. Вот мне хочется сказать по этой карте, пусть нам тут мужчина показан, но те, кто смотрят мои расклады давно уже, и вы знаете, в основном в колодах Таро, карта силы – это карта женской силы. Вот все то, что я для девочек сказала, а для мужчин, вам нужно быть дипломатом. Вам придется какие-то, может быть, согласования по работе или какие-то вопросы такие, знаете, неоднозначные со своими близкими. Безусловно, у вас выпадает, смотрите, карта мага и карта силы. Пусть мужчина, но чаще это две разные энергии, мужская и женская. И все это где-то как маги, волшебники, ведь на этой карте сила здесь тоже
энергетика, как у мага. Для кого-то из вас, мои дорогие стрельцы, правда, даже в личной жизни могла найти коса на камень, потому что встретились два человека, как два мага, да, и может быть, и есть такие попытки или желания, чтобы человек согласился с вами полностью. И у другого человека точно такое, поверьте, тоже желание. И тут не получится, понимаете, одного прогнуть под другого. Никак. Тут только тогда будет конфронтация. А тем не менее, если соединить и не устраивать вот эти какие-то, ну, такие трения, то это может быть волшебный союз двух сильных людей. Но договориться, правда, сложновато. Это такое есть. Потому что просто с простыми людьми. А когда вы уже чего-то достигли или вас жизнь уже столкнула с чем-то, вы имеете большой опыт, вы ведь тоже на чем-то основываетесь, или ваши суждения, ваши какие-то приоритеты, принципы. Но вот, наверное, конфронтация нам все-таки действительно не помогает. Красной нитью нам об этом повторяют, как и в цыганском пасьянсе, собственно говоря, Тароту ведь тоже. Потому что тут будет полезней, счастливей, если вы достигнете взаимопонимания, если правда у кого-то проигрывается как пара, но у вас не просто, знаете, сила какая-то, да, или сильная позиция, но для вас, мои дорогие, хоть ты на достижение, хоть на деньги, вам нужно просто правильно что-то просчитать. Замечтаться вы не можете, не случайно. Помним, нам принцесса мечей перевернулась в самом начале. Она как предупреждает. То есть тебе придется, стрелец, микроскоп на бинокль. То вдали, то вблизи. И вблизи чего-то не упустить, но и видеть на пару шагов вперед. И это касается и вопросов любви, личной жизни, и достижений, ну и финансов тоже. Но я тут вижу, что тут по финансам какая-то, может быть, даже если вы пересматриваете стратегию, то на преувеличение дохода какая-то история. У кого-то буквально, может быть, первые шаги вы делаете, а у кого-то очень даже такая, знаете, многообещающая траектория может вырисовываться постепенно. Может быть, вы ищете партнеров надежных. И тоже тут, ну, как вот этот бинокль и микроскоп. Анализируете, могу я доверять этому человеку или нет, потому что что-то вас будет радовать, какие-то возможности определенно есть, но и замечтаться нельзя. Как и конфронтация не полезна, но и какая-то расслабленность, да, но тоже не к месту. Перекладывайте на себя, мои дорогие, любимые стрельцы. Я благодарю за ваши комментарии. Я благодарю за вашу спонсорскую помощь, мои дорогие, за вашу поддержку. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал и будьте счастливы, будьте любимы всегда.